Канон святому преподобному Илариону Великому. Во глубине поства иногда фараонитское всевоинство преоруженная сила, воплощаяся же слово всезлобный грех потребило есть, препрославленный Господь, славно бо прославися, преподобни отче наши Ларионе, моли Бога о нас, святоносное и святовидное житие Твое блажение, прерадостно благохвалите усердствующа, Твоя светлости, тихостью просветимя молюся, и греха отче уныне отжени, преподобни отче наши Ларионе, моли Бога о нас, всенравно блажение к Богу радуяся приступил еси, вне плоти и мира быв, и ум не мутен, утвержден воздержанием соблюл еси, божественным бесстрастием отсюду присвояяся, преподобни отче наши Ларионе, моли Бога о нас, светлыми ты зарями просвещаем безначального и несозданного божества, отче небрегло еси зловерия, и многомятежного невежества того отвратився, единий Троице сочетался еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воссияв и солнце из Тебе, Мати Преснодево, из Отца прежде век невидимый, и видимым же преславно описуем телом, благочестие светом человеки просветил есть. На камени мя веры утвердив, расширил еси уста моя на враги моя, возвеселибося дух мой в них допети, не свят, якоже Бог наш, и не справеден паче Тебе, Господи. Преподобни очи наши Ларионе, моли Бога о нас, ядовитых страстей восстания, личбою постничества облажен и сушил еси, преснопамять не взывая, не свят, якоже Бог наш, и не справеден паче Тебе, Господи. Преподобни отче наш Иларионе, моли Бога о нас, кожные мертвенные ризы острогав ножем воздержания, и сткал еси ризу спасения, вопия Творцу Твоему, Ты еси Бог наш, и не свят паче Тебе, Господи. Преподобни отче наш Иларионе, моли Бога о нас, укрепляем надежды вечных, и Богу приводим Богоносе, дланьми Богомудрого Антония, Его же подражая, светильник был еси, преславными чудесы светяся преподобне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И же вся вообразивы хотением божественным, в человека вообразитеся, сподобися, созидаяся во утробе Твоей Богородице, Ему же ныне зовем, Ты еси Бог наш, и несть праведен паче Тебе, Господи. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Антония Божественного духовне, добродетельному житию поревновав, на рамена Твоя взял еси крест Господа Твоего, оставив жития все попечения и страсти умертвив, духом пожил еси, тем и тварь преславными исполнил еси чудесы преподобнее, духа благодатью и Иларионе, Отче наш, моли Христа Бога грехов оставления даровать и чтущим любовью святую память Твою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко Деву едино в женах, тя без семени росшую Богоплотию, все ублажаем роди человечестии, огонь бо вселися в тя божества, и яко младенца млеком питаешь изиждителя и Господа, тем ангельский и человеческий род, достойно славим Пресвятое Рождество Твое, и согласно вопием Ти, моли Христа Бога, прегрешение оставление даровати, поклоняющимся верою Пресвятому Рождеству Твоему. Пою Тя, слухом бо Господи услышах и ужасохся, до мене бо идиш и мене ища заблудшего, тем многое Твое снисхождение, еженамя прославляю много милостиве. Преподобни отче наши Ларионе, моли Бога о нас, умертви в плоти мудрование, поток беззакония мятежи преподобне, и демонских козней избежав,
тихості Божественного Духа, справедними очі воспочив єсі. Преподобні очі наші в Аріоні, молі Бога о нас, в одним і слез течені напаяєм преподобні, душевною ніву многоплодну, діванням яве спасовим, отче показав єсі, посніков умножив составлення, преподобні очі наші в Аріоні, молі Бога о нас, причастям Святого Духа укріпляєм богоносі, лукавстві духі низвожив єсі, і силою Христовою немощни ісцеляєши, пророчіскою обогатівся чистотою. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і прісною во віки віков. Амінь. Храм тя й чертоху душевлений, і мисленою трапезу, і світильник, Богоматі благословенне розумієм, із нія же сущим во тьме світ восія, отче существа сияніє. Просвещение во тьме лежащих, спасение отчаянных, Христе спаси мой, Тебе утреннюю царю мира, просветимя сиянием Твоим, иного бо разве Тебе Бога не знаю. Преподобні очі наші в Оріоні, молі Бога о нас, яко молния чистотою життя і жительством безплотним подобяся, просіяв в мірі тьми предстателя отгоніш і богоблаженні, благочестя светом просвещаєм. Преподобні очі наші в Оріоні, молі Бога о нас, всяческими святяся, богомудре чудодействы и благодатью божественную озарен, всем познался еси сокровище исцеление любящим, отче богоприятнее, яко другий некий пророк Божий познаваем. Преподобни отче наши в Орионе, моли Бога о нас, светлостью твоих, отче, кротких исправлений, мрачные вражие силы прогнал еси, и от тех ярости исхитив к Тебе прибегающая, божественными Твоими учениями к вере просветил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амини. Едину нам во дву существу видимую постась, едина благословенная, родиваяся неизреченно Божия Богослова, воплощася за милость неизвагованную, сего обо моли, сохраните поющие тя. В бездне грехов не валяяся, неисследную милосердие Твоего призываю бездну, от ли Божий мя возведи. Преподобни очи наши в Орионе, моли Бога о нас, единоначалию служа Божества безначального, многоначалие обличил еси, идольское нечестие упразднив, богомудрие благодатию. Преподобні очі наші в Оріоні, молі Бога о нас, прозяб очі, яко фінікс, процвів єсі в церкві всеблаженне богомудре, плодов сладостію вірних возвеселяя і сповненіє. Преподобні очі наші в Оріоні, молі Бога о нас, незважитель явився єсі непобідім лукавих духов всеславні, богототворне дарування от Христа получив блаженне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Низко сумужно, Дева, родилась, и вечно иши Дева, являющая истинного Божества, Сына и Бога Твоего образы. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, яко светильника незаходимого умного тя солнца, сошедшийся днесь, восхваляем в песнях, воссиял бы еси сущим во тьме неведения, вся возводя к божественней высоте и в Орионе, тем же вопием, радуйся, отче всех постников основание. Возлюбив Христовы божественные заповеди и возненавидев всего мира наслаждение, пришел еси усердно к тому и был еси светильник, просвещая вся концы блистанием духа, тем припадая молютя, просвети мои очи душевные, воспети Твои подвиги, я же показал еси на земле ради будущей жизни, я же ныне наслаждаюся, поминай вопиющих Ти, радуйся отче всех постников основание. Богопротивное веление беззаконующего мучителя высок пламень вознесло есть, Христос же простре богочестивым отроком росу духовною, сый благословенный препрославлен. Преподобни очи наши в Орионе, моли Бога о нас,
Глаголовещание Твое, чудес, благодать божественная, во всю изыди землю всеблажение, благочестие зарею всем сияя верно исцеление тишину. Преподобнее Отче наши, Ларионе, моли Бога о нас, крестом ограждаем спасовым, неврежден прибыл еси, безумно окусившися демонскому свирепству Тебе, всемудре, весть бо вышний Бог, соблюдайте своя угодники. Преподобнее Отче наши, Ларионе, моли Бога о нас, яко столб непоколеблен, небесо высокий, яко стена неподвижима, явился еси постом, просвещая чудесы и дая исцеления, источая божественные догматы от источника преснотекуща, богодухновенных писаний. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Облак Дева Тя правды солнце, роди Дева прибывши, дебельству плоти приобщившася, человеку бывша за благоутробие и снисхождение, Его же воспеваем, яко препрославлена. Печь иногда огненная в Вавилоне действо разделяше, Божиим велением халдею паляющая, верное же орошающая, поющая, благословите вся дела Господня Господа. Преподобнее Отче наши, Ларионе, моли Бога о нас, престол истинно чувствие был еси, божественным разумом просвещаем, и Божиим повелением богомудренно наставляем, и добродетелью святяся зовы, благословите вся дела Господня Господа. Преподобнее Отче наши, Ларионе, моли Бога о нас, колесница таинственная, носящая имя Господне, явился еси преподобнее, светлостью дел и чудес явлением, и чистотою жития взывая, благословите вся дела Господня Господа. Преподобнее Отче наши, Ларионе, моли Бога о нас, Сыноположен божественною благодатью, с наследник Христов был еси, и богатство небесное, и царство неприемное приял еси, Богоглаголи везовя, благословите вся дела Господня Господа. Благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мироумно истощенное Дево, именуемо Сына чревоносила еси, курением Божества земные благовонствующа и отли избавляющего взывающая, благословите вся дела Господня Господа. Безначально родителя Сын Бог и Господь, воплощся от Девы нам явися, омраченная просветите, собратья расточенная, тем всепетую Богородицу величаем. Преподобнее Отче наши, Ларионе, моли Бога о нас, святых жилища проходите, сподобился еси, житие совершив свято преподобнее, и яко сущу праведну тебе, три светлый восия свет, и того супруг веселье прияше. Преподобнее Отче наши, Ларионе, моли Бога о нас, трудов воздаяния от Христа прием, и жизни вечной яви причастився, и почи ума благолепия добротами Отче, преизяществован о поющих тя, ко владыце молися. Преподобнее Отче наш, Иларионе, моли Бога о нас, яко кедр высоковерхий добродетелью возвышаем, во дворях богоносе Божих насажден был еси, и яко заключен оград, яко благоцветы рая явился еси, яко источник кипящий исцелений дарования. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Чертог была еси, паче ума воплотившегося слова, Дево Богородительнице, одеяна славою добродетеля и украшена, тем тя всенепорочная Богородицу возвещаем. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, мирского пристрастия, яко страстно уклонился еси, и беспищием плоть увядив, обновляешь и бразды держащих, и славою обогатился еси, чудодействуя изрядная, постреначальников вверх, богоприятне и варионе.